Всем привет, ребята! Это я, Снеговик. Меня слепили из пластилина. Вот видите ли эту лопатку? Вот она копает эту ямку и сделала из нее что-то. Конечно, за печку. Здесь сейчас будет скоро костер, будем согреваться. Вы чувствуете на Новый год? Меня слепили из пластилина именно эта лопаточка. И сегодня мы будем костер разводить из пластилина. Надо добыть желтый и еще коричневый и оранжевый пластилин. Я побежала добывать. И еще лопаточка. Все, я принес оранжевый пластилин. А ты лопатка? Лопатка ты принесла коричневый пластилин. А где же желтый пластилин? Нам Петечка принесла желтый пластилин. Спасибо, Петечка. Сейчас будем разводить костер. Сейчас из коричневых пластилина сделаем деревяшки. Вот такая. Вот. И здесь тоже деревяшечку. Ой. И здесь тоже деревяшечку. И последняя. Вот так вот. Ну что, теперь будем разводить костерик из этих пластилинов. Сейчас займемся этим. Сначала будет у нас вот костерик. Оранжевый цвет. Ветер идет. Вот так вот. А теперь будет идти желтый. Так, столько желтеньких. Вот мой желтый цвет. Теперь кладем на оранжевый. И получается вот такой вот костер. Разводим. Все, у нас он зажился. Теперь у нас горит костер. Ну что, теперь что нам слепить? Сейчас будем лепить что-нибудь. Ой, какие скользкие. Надо это все принять. Взять и лопатку. Будет замудячено. А потом будем вот этих цветов убирать. Вот так вот. И зеленый пластилин есть. Надо повысать костер. Надо вот это вот позарить. Или нет, листья. Зеленый цвет, как лопатка. Вот прям как лопата. И очень будет похоже. И что, вот костерик у нас. Костерик. Вот такой очень. А сейчас у нас будет повысаться.
видите? И вот так вот надо вот. Да, вот. А потом берем фломастер и нарисовываем. Ой. Вот так. И вот так вот будет полос. Листик. И также надо вот так вот создать. Ну, так, вот так вот. И вот. Все готово. И, ребята, да всем пока. Скажите, я сниму вторую версию. Напишите комментарий, что мне слепить такого. И всем пока.